안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Сеул и Корос FM. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда с вами MC всей Кореи Вон Кибом. 이 프로그램을 함께 진행하는 제 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨, 안녕하세요. 네, 안녕하세요. С вами также я, Олли. Очень приятно снова всех вас услышать. 반갑습니다. 반갑습니다. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Как всегда напоминаем вам, что Корос FM — это передача, созданная для тех, кто интересуется Кореей, корейским языком, возможно, изучает корейский язык для того, чтобы вы все могли познакомиться со страной и особенностями ее поближе. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM을 늘 애청해 주시는 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비하고 있습니다. Для всех наших постоянных слушателей, как всегда, у нас есть специальные призы. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершении третьей части нашей передачи «Новости с Корейского полуострова» оставляйте свои комментарии о прослушанном, ваши какие-то мысли, может быть, предложения в комментариях на страничках ВКонтакте, Фейсбуке или в Ютубе. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы всегда выбираем тех, кто получает от нас разнообразные призы. В частности, последние новинки кей-попа, диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 저희 코러스 FM의 VK도 따로 있고요. 그렇죠. 페이스북도 있습니다. 검색하시면 돼요. У нас есть и ВКонтакте, и страничка в Facebook, поэтому если вы не можете как-то нас найти, просто можете сделать поиск по страничкам вот на этих вот ресурсах. 네, 좋아요, 공유, 청취 소감 댓글 부탁드릴게요. Обязательно ставьте лайки, передавайте, рассказывайте своим друзьям и, конечно же, оставляйте комментарии. 또 저희 코러스 FM을 유튜브를 통해서 들으시는 분들 많으시잖아요. 네, много кто слушает через YouTube. 유튜브에도 채널이 있으니까 코러스 FM이라고 검색해 보시고 구독 신청해 주시면 좋겠습니다. Поэтому Корос FM ищите в поиске на YouTube и обязательно подписывайтесь на наш канал. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Самый даже ваш маленький интерес для нас очень важен. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워볼게요. Пришло время послушать новую кей-поп песню. 올리 씨, 네. 이번 회가 35번째 시간이에요. 예, 애청자 35й 여러분을 уже по счету. 만나는 즐거운 시간인데 그쵸. 그동안 가장 최신 또 가장 인기 많은 K-팝 위주로 소개를 해드렸거든요. До этого мы слушали уже 34 различные песни. Это были самые-самые популярные на тот момент песни, скажем так, самые горячие хиты кей-попа. 네, 가끔 저희에게 이메일 보내주시는 분들 계시잖아요. 네. 지난 방송 어떻게 들을 수 있느냐고. 일일이 다 지난 시간에 뭘 했는지 소개해드리긴 너무 많고요. 그렇죠. 그래서 코러스 FM, 유튜브나 페이스북, VK를 그렇죠. 통하시면 지난 방송 들으실 수 있겠습니다. Иногда нам приходят имейлы, в которых спрашивают, делали вы такую-то песню или какую еще вы песню делали. Список уже достаточно длинный, поэтому по одной их всех перечислять очень сложно. Просто найдите Корос FM в YouTube и можете послушать все наши предыдущие выпуски на нашем канале. 네, 코러스 FM, KORUS FM 이렇게 검색하시면 Лично 되죠. все понятно, очень хорошо. Кипом все это проспелил. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня у нас вот эта песня. 오늘도 하루
솔직하게 다 털어내 지난 일은 마음 쓰는 게 It's alright 답이 잘 보이는가 싶다가도 어느새 날 가두는 감옥이 돼 Yeah 시간은 앞으로만 가는 걸 어째 그동안 난 아무것도 이룬 것이 없네 yeah. 아직도 내 마음속에 너 너를 그리워하다 하루가 다 지났어 너를 그리워하다 1년이 가버렸어 난 그냥 그렇게 살아 너를 그리워하다 다 괜찮을 거라 되뇌어봐도 내 하루의 끝엔 또 너로 남아 없이는 될 것 같던 내가 이렇게 살아 사실 좀 허전해 넌 여전히 여기 있나봐 마음은 여전해 아직 너를 원해 1년이 지나도 난 아직 널 그리워해 난 아직 기억해 우리 처음 봤을 때 네 옷차림과 머리 스타일도 다 정확하게 I pray for you every night and day I hope that someday soon I can see you once again yeah. 아직도 내 마음속에 너를 그리워하다 하루가 다 지났어 너를 그리워하다 1년이 가버렸어 난 그냥 그렇게 살아 너를 그리워하다 잠에서 깨어 헝클어진 머리처럼 내 일상도 꽤나 엉망이 돼버렸어 책임져 아무렇지 않은 척 드리워진 표정도 내 모든 것에 스며든 내 흔적도 다 책임져 아직도 날 잊을 수 없나 봐 다시 돌아와줘 다시 너를 그리워하다 하루가 다 지났어 너를 그리워하다 1년이 가버렸어 너를 잊으려 하다 하루가 지나가도 너를 지우려 하다 1년이 가버려도 난 그냥 그렇게 살아 그리워하다 오늘 배워볼 K-팝은 B2B의 그리워하다 Missing You입니다. Сегодня мы слушаем новейшую песню группы B2B, которая называется Missing You. 이 노래 가사로 한국어를 배워봅시다. Давайте разберемся, о чем же эта песня. 오늘도 하루를 보내 다를 게 없이 Еще один день прошел, но ничего нового. 하나도 안 어색해 혼자 있는 게 Одиночество уже не кажется мне таким странным. 너 없이는 안 될 것 같던 내가 이렇게 살아. Я думал, что не могу жить без тебя, но теперь вот так живу. Это моя жизнь. 근데 좀 허전해. 난 여전히 거기 있나 봐. Хотя я все еще ощущаю пустоту. Видимо, я все еще в том месте. То есть не совсем все прошло. 후련하게 다 털어내. Я выплесну все наружу. 지난 일에 마음 쓰는 게 it's alright. Чтобы мне было легче. Все хорошо. Думать о прошлом, это не зазорно. 하라쇼 알아요. 알죠. 예, 답이 잘 보이는가 싶다가도 Иногда мне кажется, что ответ уже близок. 어느새 날 가두는 감옥이 돼. И я попадаю в эту ловушку, как в тюрьму. 시간은 앞으로만 가는 걸 어째. Но время идет вперед. 그동안 난 아무것도 이룬 것이 없네. А я за это время так ничего и не добился. 아직도 내 마음속엔 너. Ты все еще в моем сердце. 너를 그리워하다 하루가 다 지났어. Я так скучал по тебе, вот так и прошел еще один день. 너를 그리워하다 1년이 가버렸어. Я все еще скучаю по тебе, и так прошел еще один год. 난 그냥 그렇게 살아. Вот так вот я просто и живу. 너를 그리워하다, 그리워하다. Скучая по тебе, мечтая о тебе. 다 괜찮을 거라 되뇌어봐도 Я говорю себе, что все будет хорошо.
내 하루의 끝엔 또 너로 남아. Но в конце дня все равно все снова о тебе. 너 없이는 안 될 것 같은 내가 이렇게 살아. Я думал, что смогу жить без тебя, но вот она моя жизнь. 내 마음은 여전해. 아직 너를 원해. Я все еще ощущаю эту пустоту. Моя душа все еще тянется к тебе. 몇 년이 지나도 난 아직 널 그리워해. Сколько бы лет ни прошло, я все еще буду скучать. 난 아직 기억해. 우리 처음 봤을 때. Я все еще помню нашу первую встречу. 내 옷차림과 머리 스타일도 다 정확하게. Я помню в мелких деталях все, во что ты была одета, и даже твою прическу. 잠에서 깨어 헝클어진 머리처럼 Помню твои запутанные волосы, когда ты просыпалась. 내 일상도 꽤나 엉망이 돼버렸어. 책임져. Так же, как они, моя жизнь превратилась в бардак. Это все твоя вина. 아무렇지 않은 척 드리워진 표정도 Я притворяюсь, что все хорошо. 내 모든 곳에 스며든 내 흔적도 다 책임져. Но мое поникшее лицо и все, что напоминает о тебе, это все твоя вина. 아직도 난 잊을 수 없나 봐. Я все еще не могу забыть тебя. 다시 돌아와줘. Вернись же. 또다시 같은 엔딩이라 해도 너. Даже если все так же закончится опять, как сейчас. 그리워하다. Я скучаю по тебе. Скучаю по тебе. 그리워하다 Missing You의 가사 소개해드렸는데요. 네. 어떤 느낌이에요? 슬퍼요. 슬퍼요. 너무 슬퍼요. 예, 너 없이는 안 될 것 같았는데 그쵸. 내가 이렇게 지금 살고 있다. 그쵸. 근데 허전하다. 난 여전히 거기 있는가 보다. 거기가 어디겠어요? 그 옛날에. 옛날 과거일 수 있고 같이 있었어. 그 연인, 그쵸. 지금은 헤어진 만날 수 없는 그 여인 옆에 그걸 말하는 거일 수도 있죠. Застрял 세상에. он в таком, как это получается, в прошлом он застрял в своих мыслях, да, но вот каждый день, новый день проходит, он на автомате, получается, живет, но мыслями все еще там, в прошлом, когда он вместе со своей вот этой любимой был. 정말 마음 아픈 건 그 사람을 그리워하다 하루가 다 지나고 1년이 다 지나갔대요. 그쵸. 아무것도 못하고. 너무 슬퍼요. 예. 그래서 마음은 여전히 그 사람을 원하는데 맞아요. 그걸 지금 노래하고 있잖아요. 아니 그런데 왜 안 만나요? 다시 만나야죠. 뭐 이유가 있겠죠. 그러니까 또다시 같은 엔딩이라 해도 맞아요. 또다시 너를 고르겠다. 그쵸. 이런 Он говорит, 얘기잖아요. даже если все так же закончится опять, как в этот раз, да, то есть даже если опять буду страдать, все равно хочу, чтобы снова ты была 네. рядом со мной. 참 애절하다는 표현 알아요? 네. 예, 애절한 사랑의 노래였습니다. 네. Жаркая такая прям горячая любовь. B2B는 대한민국의 7인조 보이그룹이죠. Знаем мы, что B2B это группа, которая состоит из 7 участников в Корее. CIS에서 인기 많나요? 많죠. B2B. 오, 네. 그렇군요. Очень популярная, кстати, на просторах бывшей СНГ группа. 그럼 팬들은 다 아실 텐데 멤버 이름이 서은광, 그쵸. 이민혁, 이창섭, 임현식, 푸니엘, 정일훈, 육성재. 오, 잘하셨습니다. 그 육성재는 그 한국에 아주 인기 많았던 그쵸, 드라마 도깨비. 도깨비에 그쵸. 나왔었어요. 저도 알아요. Это все, конечно же, знаете вы участников этой группы, и в частности, вот, если Кибом до этого их не очень хорошо знал, то он знает Юк Сон Дже, который снимался в очень популярной дораме корейской «Гоблин». 고블린. 네, 고블린이라고. 도깨비는 한국에서는 귀신하고는 귀신 좀 다른 느낌이에요. 그쵸. 도깨비는 왠지 좀 해학적이고 좀 가깝게 느껴지면서도 그쵸. 친근하게 생각돼요. То есть у них вот этот Токкеби, да, он не то чтобы гоблин, это что-то вроде призрака, оно больше даже, наверное, считается, ну вот международное, скажем так, название у этой дорамы «Гоблин». B2B는 2012년에 데뷔를 했는데요. Дебютировала эта группа в 2012 году. 이름의 뜻은 Born to Beat, 그래서 B2B래요. Соответственно, название их расшифровывается как Born to Beat, рожденные, чтобы делать музыку. 그러니까 음악을 하기 위해서 태어났다는 뜻이죠. Родились они ради того, чтобы давать вам свою музыку дарить. 네, 지금 가사를 소개해드린 네. 그리워하다, Missing You 이 노래는요. 10월 16일에 발매된 최신곡인데 지금 한국의 차트 1위를 다 휩쓸고 있어요. 네. Эта песня вышла 16 октября этого года, то есть она совсем новенькая, и с тех пор, как она вышла, она занимает первые строчки во всех абсолютно корейских хит-парадах.
단어 몇 개만 좀 살펴볼까요? Давайте разберем, какие есть слова в этой песне. 하루, День. 그립다, Скучать, естественно. 어색하다, Странно, непривычно. 허전하다, Пусто. 후련하다, Чувствовать какое-то облегчение. 감옥, Тюрьма. 시간, Время. 마음. Ой, все, наверное, уже знаете. Сердце, душа. 오, 마음이 그렇게 길어요, 단어가. 아니, 예정에 우리 했던, 몇 번 했던 거죠. 그래서 그거 설명하는 그거 거군요. 설명한 거예요. 네, 여전하다, Вечный. 표정, Выражение лица. 흔적, Следы какие-то, которые остаются. 일상, Жизнь, обыденность какая-то. 옷차림. Одежда, как кто-то одет. 오늘의 K-pop B2B의 그리워하다, Missing You 배워봤습니다. Сегодня мы слушали песню группы B2B, которая называется Missing You, Кривада. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, и мы говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워보겠습니다. Разберем же, какие новости за прошедшее время произошли в Корее и России. 제조업 육성에 공을 들이고 있는 러시아에서 주지사 8명이 동시에 한국을 방문해 한국 기업을 상대로 직접 투자 유치에 나섰습니다. Корейские компании получили возможность изучить одновременно 8 регионов российских с развивающейся промышленностью. 한국무역협회, 대한무역투자진흥공사 코트라, 대한상공회의소는 10월 25일 서울에서 러시아 투자 진출 플라자를 개최했다고 밝혔습니다. В Сеуле было организовано мероприятие под названием «Росконгресс». Организовано оно было совместно с Корейским агентством содействия торговле и инвестициям, Торгово-промышленной палатой Кореи и Корейской ассоциацией международной торговли. 러시아 진출에 관심 있는 기업 관계자 200여 명이 참가한 이번 행사에서는 칼리닌그라드, 노브고로드 등 러시아 주요 8개 주지사 8명이 현지 사업 환경과 주요 인센티브를 설명했습니다. Более 200 человек, представляющих корейские компании, заинтересованные в продвижении на российский рынок, приняли участие в этом мероприятии. Там они смогли ознакомиться с бизнес-возможностями в 8 российских регионах, таких как Калининград, Новгород и многие другие. 투자단 단장인 스베틀레나 춥세바 러시아 전략기획청장은 최근 러시아 정부는 제조업 육성 정책을 적극적으로 추진하고 있다며 특히 자동차, 농기계, 식품기계 등 제조 분야에서 한국 기업이 러시아에 적극적으로 진출하기를 희망한다고 밝혔습니다. Генеральный директор Агентства стратегических инициатив России Светлана Чупшева отметила, что Россия заинтересована в приходе корейских инвестиций, а также различных технологий, в частности в области автомобилестроения, земледелия, продуктовой промышленности, а также пожелала активного продвижения корейских компаний в России. 한국과 러시아는 1990년 수교 이후 꾸준히 경제 협력을 확대해 왔고 최근에는 양측이 한유라시아 자유무역 협정 체결에도 관심을 보이고 있습니다. Укрепление торгово-экономических отношений между Россией и Кореей началось еще в 90-м году и последнее время набирает оборот. 교역 규모는 1992년 1억 9천만 달러에서 지난해 134억 달러로 비약적으로 성장했습니다. Рост денежного оборота таким образом с 1992 года вырос от $190 тысяч до более чем $13 миллионов в год. 예, 그러니까 한국과 러시아가 1990년에 수교를 했는데 27년 동안 어마어마하게 숫자 진짜 어마어마하게 그쵸. 교육 규모도 늘고요. 경제 협력을 확대해왔고요. огромные цифры на самом деле за вот этот промежуток времени. 시사상식 중에 나온 단어들 살펴봅시다. Разберем, какие слова есть интересные в этой статье. 제조업, Промышленность, 육성, продвижение. 동시, 동시에 одновременно. 기업, Бизнес, 기업, 비즈니스, да. 투자, Инвестиции, 유치, привлечение, 사업, тоже предприятие, бизнес какой-то. 주요, Главный, 환경, обстановка, 최근, последнее время. 추진, Двигатель, 희망, желание, пожелание, 관심. интерес. 한국과 러시아의 기업들이 상호 투자와 교육이 더욱더 확대돼서
양국 모두 경제적으로 성장할 수 있는 계기가 되기를 바랍니다. Мы, конечно же, надеемся, что посредством таких вот мероприятий и инвестиций, надеемся на дальнейшее, скорейшее развитие двусторонних экономических отношений между Кореей и Россией. CIS 청취자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Наконец-то пришла третья часть нашей передачи, где мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사 상식도 키워나가시기 바랍니다. Мы надеемся, как всегда, что эта часть нашей передачи поможет вам, дорогие слушатели, не только улучшить свои навыки аудирования в корейском языке, но также оставаться постоянно в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове и, конечно же, в отношениях между двумя Кореями. 첫 소식입니다. Первые новости. 북한의 핵실험이 안보 불안뿐 아니라 환경 문제의 원인이 되고 있습니다. После ядерного испытания КНДР недавнего последствия его ощущаются не только в негодовании мирового сообщества, но и также вызванных ими экологических проблемах. 북한의 핵실험장이 설치된 함경북도 풍계리 만탑산의 갱도가 무너지고 산 정상에 내려앉아 균열과 함몰이 심해졌기 때문인데요. Место проведения испытаний, база, на которой проводятся ядерные испытания, трещит на глазах. Стены его вот-вот готовы уже разрушиться. В свою очередь, это может привести не только к сходу горной поверхности. 대형 방사능 재난으로 이어질 가능성도 제기되고 있는 상황입니다. Но и к массивному выбросу радиации в атмосферу. 미국의 북한 전문 매체인 38노스는 6차례 핵실험으로 북한 핵실험장인 만탑산의 지반이 크게 약해지는 산피로 증후군이 우려된다고 지난 17일 보도했습니다. Американское издание, специализирующееся на отчетах по Северной Корее, сообщило, что шестое ядерное испытание КНДР серьезно повредило основание горы Мантап, нарушив прочность скальных пород тем самым. 산피로 증후군이란 핵실험 결과 핵실험장으로 사용했던 지역 내 암석의 성질이 상당히 변하는 현상을 가리킵니다. Синдром нарушения прочности скальных пород, такой вызванный ядерными испытаниями, которые проводятся в этой области, представляет собой феномен, при котором значительно изменяется природа самого горного камня. 실제로 지난달 3일 북한의 6차 핵실험 이후 북한에서 규모 2에서 4의 지진이 잇따르고 있는데요. 이것은 핵실험으로 인해 지반이 함몰되며 발생한 것으로 파악됐습니다. В прошлом месяце в КНДР было зафиксировано несколько землетрясений в 2 или в 2,4 в среднем балла, что в свою очередь привело к проседанию почвы в районе, собственно, этой горы. 만일 산이 무너져서 방사능이 유출될 경우 한반도를 넘어 중국 그리고 러시아에도 피해를 주는 광범위한 재난 발생이 우려됩니다. В случае схода горных пород и выброса радиации в атмосферу урон будет нанесен не только территориям КНДР, но также распространится на Китай и Россию. 특히 풍계리 핵실험장과 가까운 중국은 북한의 6차 핵실험 직후 접경 지역에서 하루 4차례씩 방사선량을 측정하고 있는데요. 중국 학자들은 북한이 풍계리 핵실험장에서 또다시 핵실험을 실시할 경우 환경 재앙에 이를 것이라고 경고했다고 미국의 워싱턴 포스트가 전했습니다. Как докладывают СМИ, и в частности Вашингтон-Пост, испытательная база Пунгери, которая находится в непосредственной близости с Китаем, вызвала рост радиоактивного загрязнения в регионе сама по себе. Но в случае продолжения испытаний на этой базе мы можем встретиться вообще с экологической катастрофой. 만탑산 붕괴 위험이 현실화하면서 핵 미사일뿐 아니라 방사능 재난도 대비해야 하는 상황입니다. Помимо угрозы ядерных боеголовок, риск обрушения горы Мантап становится все реальнее. Также становится реальнее угроза радиоактивной катастрофы. 다음 소식입니다. Следующие новости. 국제 핵 비확산 회의가 지난 10월 20일 러시아 모스크바에서 열렸습니다. 20 октября в Москве состоялось обсуждение вопросов нераспространения ядерного оружия. 이번 비확산 국제회의에는
남북한과 미국 등의 전 현직 관료들이 대거 참석하면서 북핵 문제 해결을 위한 남북한 또는 북미 당국자 간 회동이나 접촉이 기대됐었지만 결국 성사되지 않았습니다. В конференции приняли участие представители государственной власти и дипломаты из Америки и других стран. Также ожидались представители Северной Кореи, которые обсуждали пути решения ядерной проблемы и вопросы нераспространения ядерного оружия. Ожидания от этой встречи были довольно-таки высокие, но к одному конечному решению прийти дипломаты так и не смогли. 북한에서는 대미 협상 담당자인 최선희 외무성 북아메리카 국장이 참석했는데요. 회의장과 만찬장 등에서 한국의 이상화 북핵 외교 기획단장 등에게 가벼운 인사를 건넸을 뿐 더 이상의 대화에는 응하지 않은 것으로 알려졌습니다. И хотя делегат из Пхеньяна Чэ Сон Ги все-таки приняла участие в конференции, она ограничилась лишь легкими приветствиями и распространяться на тему дальнейших ядерных планов КНДР, а также вести какой-то диалог, отказалась. 관계자들은 아직 북한이 대화에 응할 준비가 돼 있지 않은 것 같았다고 설명했습니다. Наблюдатели отметили, что КНДР явно еще не готова вести с миром конструктивный диалог. 최 국장은 한국의 한 언론과의 인터뷰에서 북한의 비핵화를 목표로 하는 회담에는 나가지 않겠다는 입장을 강조했고 북핵 문제를 풀기 위한 기존의 육자 회담에 대해서도 부정적인 입장을 재확인했습니다. Чэ Сон Ги в интервью корейским СМИ сообщила, что КНДР не намерена вести разговоры о денуклеаризации, также высказалась негативно об идее проведения шестистороннего саммита по решению ядерной проблемы. 북한의 이러한 태도는 ICBM의 대기권 재진입 기술 확보와 핵탄두의 소형화 등 핵무기 능력을 완성한 후에야 본격적으로 대화에 나서겠다는 의도로 풀이됩니다. Стало известно, что Северная Корея практически достигла пика возможностей в процессе развития ядерного арсенала и только по завершении своей программы намерена принимать участие в каких-либо разговорах. 국제사회는 고조되는 핵 위협을 줄이기 위해 이번 핵 비확산 회의를 진행했지만 결국 북한은 이러한 노력을 외면한 채 핵 개발을 지속한다는 주장을 반복했습니다. Мировое сообщество в очередной раз попыталось договориться о нераспространении ядерного оружия, но опять-таки в очередной раз уперлось в стену противоречий с КНДР. 끝소식입니다. Последние новости. 대한민국의 평창에서 2018년 2월 9일부터 25일까지 겨울철 지구인의 축제인 동계올림픽이 진행됩니다. С 9 февраля до 25 февраля 2018 года в корейском Пхенчане состоятся зимние Олимпийские игры. 2014년 러시아 소치 동계올림픽을 기억하시는 분들이 아직 많으실 텐데요. 11월 1일이면 평창올림픽 개막일까지 딱 100일을 남겨두는 날입니다. Еще в памяти свежи игры в Сочи, а тем временем до церемонии открытия новых игр останется 100 дней. 11 месяце, то есть в ноябре 1 числа будет ровно 100 дней до начала Олимпийских игр в Пхенчане. 한편 그리스 아테네에서 출발한 성화가 한국으로 오고 있는 가운데 인류의 평화와 화합을 위한 행사인 올림픽에 북한의 참여를 바라는 다양한 목소리들이 이어지고 있습니다. Пока из Афин в Пхенчан передвигается олимпийский факел, все больше мероприятий проводится с целью наладить отношения с КНДР посредством ее участия в соревнованиях. 한국의 문재인 대통령은 외신과의 인터뷰에서 한반도의 긴장이 고조된 지금 평화가 절실하며 이런 시점에 남북한이 함께한다면 세계에 화해와 평화의 메시지를 전하는 좋은 계기가 될 것이라고 말했습니다. Президент Мун отметил, что совместное участие двух Корей в Олимпиаде помогло бы ослабить напряжение на Корейском полуострове и так стало бы своеобразным посланием мира. 또한 세계적인 축구 선수 출신이자 평창올림픽 홍보대사인 박지성은 남북한은 언제나 스포츠를 통해 좋은 관계를 만들었다며 북한의 올림픽 참가를 독려했습니다. К этому мнению присоединился и самый известный корейский футболист Пак Чи Суан, который заявил, что посредством спорта можно наладить и установить хорошие отношения между двумя странами. 마침 북한은 지난 9월 29일 독일에서 열린 피겨스케이팅 대회의 페어 부문에서 6위를 차지하며 본선 진출권을 획득해
평창올림픽 참가 요건을 갖추기도 했는데요. 남은 것은 북한 지도부의 결정입니다. Между тем, фигуристы из КНДР на прошедших в сентябре отборочных турнирах Германии завоевали 6-е место, чем обеспечили себе участие в Олимпиаде автоматически. Теперь остается только дело в принятии решения. Это зависит только от КНДР. 체육 행사는 정치와 별개인 듯 보이지만 실제로 국가 간 교류의 장으로서 국제 정세를 안정시키는데 많은 기여를 해왔습니다. Конечно, это выглядит как политическая необходимость, на самом деле, через такой обмен между двумя странами возможно немного успокоить обстановку в регионе, и таких случаев уже на нашей памяти было достаточно много. 1970년대 미국과 중국은 탁구를 통해 냉전으로 얼어붙은 관계를 풀어나갔고 한국과 북한은 2000년 시드니 올림픽 개막식에 동시 입장을 하며 상호 교류를 활성화하는 결정적인 계기를 만든 적이 있습니다. Так, например, не ладившие в 1970 году США и Китай смогли превзойти свои политические разногласия в матче по настольному теннису, а в 2000 году две Кореи появились вместе на церемонии открытия, чем закрепили намерения обеих сторон к обмену и сотрудничеству. 요즘처럼 한반도 정세가 긴장된 상황에서 북한이 평창 올림픽에 참가한다면 남과 북은 어려운 상황을 타개하기 위한 전기를 마련할 수 있을 것입니다. И сейчас в этой непростой напряженной ситуации, если КНДР все же примет участие в Олимпиаде, это сможет стать шагом на пути ослабления напряжения на Корейском полуострове. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои комментарии, свои мысли о прослушанном на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе или в Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем рандомно тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая последние новинки кей-попа, диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами был Корус FM из Сеула, и мы, как всегда, говорили о Корее и России. 오늘도 여러분과 함께해서 정말 즐거웠습니다. Нам, как всегда, с вами было очень весело сегодня. 혹시 주변에 한국과 한국어, 그리고 K-팝에 관심 있는 분들, 그리고 한류에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся Кореей, возможно, изучающие корейский язык, любящие кей-поп, корейскую музыку, корейские сериалы и так далее, пожалуйста, рекомендуйте им нашу передачу или слушайте вместе. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всея Кореи Вон Ки-бом. 그리고 제 짝은요. И Олли. Очень приятно с вами было сегодня. 올리 씨 수고 많으셨어요. 수고하셨습니다. 애청자 여러분, 다음에 뵐 때까지 건강하시고 행복하시기 바랍니다. До следующей нашей встречи. Будьте здоровы и счастливы.